Представляем интересное изделие камин, называется мина камина. Это для дизайнеров. Сколько миллиметров сталь этого изделия? Это греющий камин. Да, на дровах толщина стали 8 миллиметров. Здесь используют только дрова или уголь тоже можно? Ну, можно, да, аккуратно, дрова, в смысле уголь, но понятное дело, что не там решку, скажем так, брать какие-то высокопламенные, брать, например, какие-то угли. Ну, куда закладывать, закладывать топливо? Топливо открываем люк. Открывайте. Сколько литров туда помещается топлива? Сколько литров? Тут 0,3 куба получается. 0,3 куба. Полностью можно загружать? Ну, нежелательно, конечно, потому что труба рассчитана, скажем, на более-менее меньший объем топлива. Вот. Ну, это, как правильно, для того, чтобы как просто посидеть, ну, то есть скинул там килограмм-полтора дров, радуешься, наслаждаешься огнем, как бы. Это изделие, этот камин для ежедневного использования, его можно круглую зиму топить или нельзя? Можно. В принципе, можно. Сколько объем бункера 0,3 куба, сколько его можно загружать? 1/3, 2/3 полностью? Ну, 1/3 мы рекомендуем. 1/3. А откуда поступает свежий воздух? С какой стороны, я вот не совсем понимаю. Там с правой стороны. Покажите, есть покажите. регулировочка. Вот отсюда, да? Там зольник с такой шухлядочкой. А, тут зольник. чистить. Да. Может использоваться как дополнительный подсос воздуха. Понятно. Какая стоимость этого изделия? На сегодняшний день $4000. А сколько вес этого изделия? 160 килограмм. Спасибо огромное.